Выдающийся политик, народный избранник, первый президент Якутии, символ новой эпохи Михаил Ефимович Николаев. Он оставил после себя огромное наследие, значимое и для Якутии, и для каждого ее жителя. И сегодня мы отправимся по памятным местам Москвы и области, связанным с его именем. Одно из них по спредству Якутии в столице, где располагается его кабинет, ставший музеем. Проходи, пожалуйста. Вау! Да. Наследие настоящее. Да, сына. Это кабинет Михаила Ефимовича Николаева, в котором он работал с 2002 года по 2023 год. Вот его рабочее место. Кресло – это все подлинное. Здесь лежит письмо президенту Российской Федерации Ельцину Борису Николаевичу. Датированное 97 годом. Да, датированное июлем 97 года. Это как раз разгар завоза продуктов. Северного, так называемого северного, да, завоза. А вот это у Михаила Ефимовича, он очень часто перед встречей набрасывал план. Почти всегда. Этот день, видимо, был долгим. Здесь Да. целых 5 пунктов. Тут очень глобальные вопросы. Тут и вопросы по бюджету, и строительство железной дороги, пожалуйста. Бюджет, Госдума, 98 год. Строительство железной дороги. Да, да. Вообще он был энциклопедически образованный человек. Это отмечают ученые, федеральные ученые, ученые с мировым именем. Да. Настолько хорошо подкован и в литературе, и в музыке. Ну и, конечно, здесь Тихий Дон, Михаила Да. Шолохова. Вы знаете, он иногда открывал тоже Тихий Дон, когда были перерывы, там кого-то Это, он конечно, ждал. уже памятник. Да. И он читал Тихий Дон. Так, вот эта вот книга, значит, ее Михаил Ефимович, видимо, приобрел, не так давно, да, потому что он ее только начал читать, он заложил, вот видите, на 15-й странице, это вот карандаш, как бы он закладочку такую сделал, да. Наталья Николаевна, говорят, Михаил Ефимович очень любил именно этот уголок в своем кабинете. Почему? Потому что люди, которые с ним встречались в кабинете, уже по окончании встречи, все говорили: Наталья Николаевна, сфотографируйте нас, пожалуйста, с Михаилом Ефимовичем. Он выходил из-за стола, вставал сюда. Вот прямо сюда? Да, вот прямо сюда. Потому что, видимо, знал, что сзади Кулаковский. Да. Они вставали рядом, вот, и я их фотографировала. И таких фотографий у нас в республике, наверное, сотни. Потому что, все, кто приходил, обычно просили: сфотографируйте с Михаилом Ефимовичем. И он выходил и вставал сюда. Да, и вот на фоне Кулаковского, да, и получались эти фотографии. Но в этом кабинете есть еще другая фотография, тоже очень памятная для Михаила Ефимовича. И не случайно он установил ее прямо напротив своего рабочего места. Вот это приезд Владимира Владимировича Путина в Якутию. Он тогда был руководителем федеральной службы, вот, ФСБ. И была организована встреча. Эта фотография передавала Михаилу Ефимовичу вот то настроение, которое было вот на берегу этой реки, да? Вот они молодые, в будущем Владимир Владимирович станет президентом, и, скорее всего, Михаил Ефимович вот эмоциональный такой положительный заряд получал от этой фотографии. И люди непростые, и заряд такой положительный. А вот мы еще знаем, что фикус непростой. Он здесь появился очень давно, почти 20 лет назад. И сейчас это огромное дерево, выше нас с вами. Но когда он здесь появился, он же был всего лишь 20 сантиметров. Да, это дерево, это семейство фикусовых, вы правы. Значит, появилось оно в 97 году, то есть оно уже в постпредстве живет 28 лет.
подарили этот маленький росточек Михаилу Ефимовичу на его юбилей в 97 году. И сказали: Михаил Ефимович, это дерево вырастет большим, это дерево жизни. Да, оно очень долго живет, долгожитель. Вот, и пусть оно у вас растет и радует ваш глаз. Так и произошло. Смотрите, как вымахало дерево. Да. К Михаилу Ефимовичу приезжал Борис Николаевич Ельцин. Да, Сам сюда. Ельцин? Сам Ельцин по приглашению Михаила Ефимовича приезжал в это здание. А почему? Потому что Михаил Ефимович в одной из встреч Борису Николаевичу сказал: наша республика много веков является золотой кузницей, да, страны, а представительство тут у нас в небольшом здании, оно было на Колпачном. Вот, не могли бы вы нам помочь, да, помочь, чтобы мой народ был достойно представлен в столице Родине? И Борис Николаевич дал задание, и буквально в скором времени Михаилу Ефимовичу позвонили, предложили 3 варианта. Вот один из вариантов был это здание. Но, видимо, этот вариант оказался самым Он сказал: оптимальным. это центр, и рядом с метро моим землякам будет удобно. Это самое главное. Он думал о якутянах, которые сюда будут приходить. Конечно, да. Прежде всего. Да. И все. И это здание таким образом перешло к нам. В 91 году уже начали заселять его мы. Мы видим даже кабинет нашего московского филиала НВК СХ. Да. Примерно в это же время передавался республике санаторий. Бесчегда. Да, корпус номер 2. Все благодаря усилиям Михаила Ефимовича. Санаторий Бесчегда – живописный уголок, расположенный в Подмосковье, на Николиной горе. Михаил Ефимович Николаев внес большой вклад в становление и развитие этого санатория. В память об этом в прошлом году, в 2024-м, на стене главного корпуса санатория появилась памятная доска. С тех пор санаторий носит имя первого президента республики. Нургуна Васильевна, здравствуйте. Здравствуйте. Ну что, в прошлом году санаторию Бесчегда было присвоено имя Михаила Ефимовича Николаева. Вот она, табличка памятная. Расскажите про предысторию этой таблички, как она здесь появилась. Да, согласно указа главы республики Арсения Сергеевича Николаева, вышедшем в 23 году, об увековечении памяти первого президента республики Михаила Ефимовича Николаева, было дано указание присвоить имя Михаила Ефимовича именно нашему санаторию. И коллектив, и руководство санатория, конечно, очень горды тем, что нашему учреждению присвоено имя первого президента Михаила Ефимовича Николаева. И этот факт, конечно, очень и ценен, и ответственен для нас. Я предлагаю немного прогуляться по территории и углубиться в историю. Расскажите, пожалуйста, как появился этот санаторий? Хорошо, конечно, с удовольствием расскажу. В 1992 году указом президента Ельцина Бориса Николаевича была подписана передача 11,3 гектар земли вот эти на Николиной горе в Московской области Республики Саха-Якутия. И было передано вот это историческое здание, второй корпус, сейчас мы его называем, здание 1937 года постройки. Есть легенда о том, что это собственность была Светланы Аллилуевой. Но на самом деле здесь прям витает дух этой истории. Да. Очень приятно здесь находиться, а еще приятнее, что воздух. Чувствуется, что Воздух это здесь Николина шикарный, гора, да. здесь рядом река Москва Да. и просто потрясающая природа. Это вообще чистейшая здесь экология. Да. Очень большой сосновый бор, Ага. да, который дает нам этот кислород, озон. Да. Вот. И, конечно, нашим отдыхающим именно здесь находиться и поправлять свое здоровье, оздоравливаться, получать лечение, конечно, намного эффективнее получается. Дышим полной грудью. И как раз Михаил Ефимович своим указом, когда открывал уже санаторий здесь, вот построил вот это здание главного корпуса в 1996 году.
Вот. Было торжественное открытие с представителями правительства Москвы, правительства России. И в это историческое время здесь была хорошая сделана современная база лечебная. Были набраны квалифицированные кадры медицинские, которые вот работали здесь много лет. И, в общем-то, уже с 1996 года санаторий начал работать в полную силу. А остались ли те ценности, которые еще тогда закладывал Михаил Ефимович Николаев? Потому что, когда Бесчагду основывали, он сказал очень важные слова, что здесь должны отдыхать якутяне, что это якутская земля, и что это для нашего народа, для нашего населения, и что здесь должны проходить реабилитацию, в том числе и наши якутяне. Безусловно, мы работаем только для Якутии, для Республики Саха-Якутия, поэтому оздоравливаем и реабилитацию здесь проходят якутяне, те, которые приезжают из Якутии к нам по направлениям, либо по госзаданию, это ветераны труда, бюджетники. Сейчас мы реабилитируем активно участников СВО и их близких родственников, родителей участников СВО, супруги, те люди, которые после ранений, после операций, после контузий, им нужно обязательно такое специализированное лечение, реабилитационное именно. Естественно, у нас много таких аппаратов сейчас есть, и стабило-платформа, и артромоты, и перчатки неврологические, аппараты с биологической обратной связью. Вот сейчас на очереди у нас следующая партия, да, приобретение нового медицинского оборудования. Это для нас первоочередная задача, чтобы эффективно реабилитировать. Ну, говорят, что в санатории Бесчагда даже не просто воздух помогает и лечит, но и стены, потому что вот конкретно этому историческому зданию, к которому мы уже подошли, ему почти 100 лет. Здесь же находится самая первая сергия, которую установили. Я предлагаю подойти к нему чуть-чуть поближе и прикоснуться к истории. Мне прям очень хочется, потому что это 1992 год. Да. 33 вот года это назад Сергей было поставлено при открытии санатория, именно вот после передачи да, вот этого здания и территории во владении Республики Саха-Якутия. Тут даже написано Саха-Сиря, 1992 год. Да. Историческая Сергия. Санаторий в прошлом году был назван в честь нашего президента республики Михаила Ефимовича Николаева. Расскажите, пожалуйста, были ли у него здесь в санатории какие-то особенные места, куда он частенько заглядывал, отдыхал? Ну, это не секрет, что Михаил Ефимович здесь долгие годы проживал, да, на территории санатория. Он любил здесь гулять, у него был ежедневный такой мацион. Обязательно он проходил несколько кругов по нашему Теренкуру в лесу. Вот, ему нравился этот воздух, и нравилась вообще вся обстановка спокойная здесь, располагающая, так сказать, к раздумьям, уединению и каким-то, возможно, и каким-то решениям, да, он здесь принимал. То, что он открыл в этом историческом месте, на Никулиной горе, вот такое вот основал этот санаторий, открыл санаторий, именно было написано для оздоровления якутян. Даже в указе Бориса Николаевича Ельцина было написано для оздоровления жителей Республики Саха-Якутия. Санаторий развивается, я очень рада этому, и я думаю, что именно вот это развитие санатория как раз и говорит о том, что мы помним, мы гордимся именем Михаила Ефимовича Николаева. Чем больше мы будем расти, чем больше людям поможем, людям именно нашей республики, то, конечно, это будет дань уважения и нашей чести, скажем так, если мы это все разовьем и будем развивать далее. В августе 2025 года в санатории Бесчагда открыт холл памяти первого президента Якутии Михаила Николаева. Здесь расположилась зона отдыха и экспозиция. В нее вошли фотографии Михаила Ефимовича, его исторические решения и масштабные проекты «Путь созидания». Так называется выставка.
Ольга Михайловна, здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо большое, Оксана. что мы сегодня с вами встретились. В санатории Бесчагда открыли холл, посвященный вашему отцу, нашему первому президенту республики. Как вы себя здесь чувствуете? Расскажите, пожалуйста. Ну, хотелось бы сказать, что работа произошла достаточно быстро, слаженно. У нас сформировалась небольшая такая творческая группа. Когда мы в ходе обсуждения решили сделать его в таком виде, с учетом пожеланий руководства санатория, чтобы здесь было информативно, было место отдыха, общение для отдыхающих. Я вижу, что многим нравится, здесь удобно, здесь всегда люди, и это очень хорошо. Кто входит в рабочую группу? Во-первых, Ниргуна Васильевна, я, Юрий Иванович Семенов и молодой дизайнер Маша Старостина. Вот я ее пригласила, потому что подумали, что если мы будем делать сами, то это будет слишком так не очень хорошо, не стильно и прочее. Поэтому все это видение было такое, мы просто говорили, что бы хотели, спорили, обсуждали, буквально по цветовой гамме. Получилось очень сдержанно, лаконично и при этом минималистично, но вся информация, все основные вехи, весь вклад Михаила Ефимовича, он отражен. И очень удобно сделано, что по периодам с 90 по 2023. Как собирали эту информацию? Ну, основную информацию, конечно, дал Юрий Иванович Семенов. У него это все было в Николаев-центре. Название мы придумали, я смотрела, думали, как уже назвать этот холл. Решили, что да, действительно это путь, потому что мы будем по годам, что было сделано, отражать. И вот так вот. Но это начальный стенд. Здесь расположены события с 1990 до 1994. Казалось бы, 4 года, но столько информации здесь и столько фотографий. Угу. Мы решили взять вот именно с 90-го года писать события, хотя старались отразить период его работы, деятельности, и тоже он захватил и президентский срок, и до, и после. О, это же символ Хангаласского улуса. Конечно, да. Мы же не просто так размещали именно в том месте, да, это раньше, дальше и дальше будет там продолжение. Поэтому и стрелочки этот узор. Ага. Он следует по часовой стрелке, да, и продолжается уже там. И там, да. Вплоть до деталей все продумано. До деталей, да. И шрифт подбирали, цвет подбирали. И этот узор. И там еще один символ такой, оберега, да, есть, якутский, заметили один. Санаторий. Кстати, первый штат был, это врачи якутяне были все. Наши? Наши, да. Весь состав был из якутян, врачи из Якутии были. Поэтому, чтобы было комфортно нашим. Ага. А дальше, пожалуйста, фотография первый Дитя Игорь. Азии, да. И он Георгий Балакшин, видите, да? Молодой, юный. Ребенок еще. Да. А когда появилась сама идея создать такой холл, и как долго этот холл реализовывался? Идея возникла буквально в июне, в конце, наверное, ближе к концу июня. Этого года? Этого года. Это все сделано за 4 месяца? Нет, это сделано было за 1 месяц, в пределах 1 месяца, даже меньше было месяца потрачено на это времени. Но основная часть времени ушла на сбор информации. На сбор информации. К сбору информации что я хочу сказать? Конечно, эти все даты были, что было подписано, какие важные события происходили в эти годы. А почему для вас и для вашей семьи важно сохранять историю и память об отце? Это же не личное дело. Это же человек не только нашей семьи, не просто отец и родственник, да. А я думаю, что это важно для других. Мы сами его знаем, с другой стороны. И когда я собирала этот материал, я
видела, насколько много было сделано. Вот действительно, это вот каждая строчка и что за ним стоит даже. И за каждым фактом вот этой вот строчки, это очень большая работа была, да. Информация очень глубокая, очень. А Михаил Ефимович Николаев в нашей семье очень помог. Мы все его чтим, потому что у меня муж, народный писатель Якутии Егор Немохов, он работал под началом Михаила Ефимовича Николаева и где-то в 45 лет тяжело заболел. Ему отказали почки, и Михаил Ефимович помог выздороветь. Даже мы в Германию ездили лечиться. И потом в Санкт-Петербурге в 1997 году сделали операцию по пересадке почки. И главное, после вот этой операции он создал свои главные произведения. Вот такой человек вылечился благодаря Михаилу Ефимовичу Николаеву. Вот так, ага. Вот с Михаилом Ефимовичем, когда избрали первым президентом, я так была рада, как будто бы избрали не его, а меня. Наконец-то наш первый президент будет якут. Именно знающий климат нашего вот именно региона, что он действительно из народа вышел, что действительно все вот эти трудности, все, какие есть в наших краях, он это испытал своей судьбой, своей жизни. Это все он прошел. Поэтому я была рада, руками, ногами была вот именно за него. Сегодня во время съемки подходили отдыхающие из санатория и рассказывали, как они встречались с Михаилом Ефимовичем, как он им помог. И создалось впечатление, что он не просто на словах народный, а вот по-настоящему у него была какая-то особенная связь с якутянами. Михаил Ефимович очень любил якутян, да, вообще вот. И очень гордился тем, что он родился в Якутии. Я помню, маленькая, моя дочка младшая, когда была маленькая, она спрашивала: дедушка, а вот где бы ты хотел родиться, если бы вот такая была возможность? Дети же любят задавать такие вот вопросы. Он сказал: нет, только в Якутии. Он сказал, что я горд, что я якут. А дома он был таким же помогающим, отзывчивым, поддерживающим. Вот каким отцом он был? Ну, он был очень заботливый. Он очень заботливый и заботился о нас в детстве, потом о внуках, о внучках и о правнучках. То есть это очень заботливый дедушка. Я помню, моя дочка была маленькая, и в 94 году она родилась. Он даже воду питьевую ей привозил. А куда привозил? В Якутск из Москвы. Питьевую детскую воду, можно представить, да? То есть он такое все это возил вот для детей, вот что должно быть все такое, полезное. Они очень гордятся, любят его, в первую очередь, как дедушку. Он очень любил, когда к нему обращаются дедушка. Очень, видимо, приятно было слышать вот слово дедушка, вот он очень любил. 2 года как нет вместе с нами Михаила Ефимовича Николаева. Как ваша семья переживает эту утрату? Как-то, конечно, сожалеем, вот когда вспоминаем, и всегда это как-то неожиданно и, неожиданно все равно происходит. Хотя то, что вот его дома часто не бывало же, вот он в разъездах, командировках, то там, то сям, то мы его дома-то мало когда вот видели так, чтобы он был дома. Но вот ощущается, что его нет, и мы в память всегда проводим там встречи Нового года, собираемся близкие, там еще какие-то вот эти события. И стараемся, чтобы все, что делалось, вот даже этот зал памяти, чтобы я вот примеряла всегда, чтобы это ему понравилось, что это одобрил бы он внутренне. Вот как-то я вот так все равно держу курс и
чтобы ему понравилось, или что-то совсем не понравилось. Вот так, чтобы ему понравилось. Ему бы этот холл понравился? Я думаю, что он ничего. Ну, конечно, бы он сказал бы не супер вау там или что-то такое, но да, можно было бы сказать, почему оно было сделано так. И он всегда прислушивался вот к мнению. Просто надо было отстаивать, ну, как бы говорить, обосновывать, почему оно так. Как думаете, что самое главное Михаил Ефимович оставил после себя? Ну, много дел, много после себя оставил, и я думаю, что самое главное – это еще память хорошая. И вот когда просто люди говорят, ну, вспоминают, это очень приятно слышать, конечно. И мама тоже это, ну, считает самым ценным, самым важным – это хорошая, добрая память людей.